У національному музеї імені Тараса Шевченка сьогодні відбувається велика митецька акція. Тут майстри, художники проводять майстер-класи для родин а, бійців, а, які загинули а, у зоні АТО та переселенців. Чекають близько 20-30 родин. Їм будуть проводити майстер-клас. Дуже цікавий будуть робити вироби з сіна. Поруч зі мною майстриня Наталя Раханська. Вона нам розповість, що саме буде відбуватися сьогодні. Вітаю вас! Здравствуйте сьогодні. В стенах этого музея будут уже приглашены семьи с зоны Ато и люди, которые и воины Ато, их детки, жены и жены, которые, к сожалению, с большим горем ну, утратили своих мужей. Поэтому сегодня будут приглашены те люди, которые испытали горе, которые, которые увидели э, в своих глазах и страх, и депрессию, и много чего, ну, к сожалению, плачевного для нашей страны. Поэтому сегодняшняя акция это объединение в первую очередь. Объединение и арт-терапия для людей, чтобы они э, немножечко. Э, хотя бы на час, на два, на три, э, превратились в ребенка, э, испытали накануне э, светлой Пасхи позитивные эмоции, э, чтобы они своими руками сделали рукотворные э, пасхальных зайчиков, э, курочек, все, что касается Пасхи, чтобы они руками э, за вы выплеснули все негативные эмоции. Методом краски вот, представлены у нас холсты. Здесь будут также представлены мастер-классы и по рисованию. Поэтому это сегодня такая реабилитация души. Чему убрали самый природный материал? Ну, я художник-декоратор, я пишу и картины маслом, и также работаю параллельно с декоративным материалом. Но сено это самый любимый мой материал, он он доступен. Это в первую очередь это скошенное сено, оно пахнет, оно веет теплом, а тем более если ты вкладываешь в него часть своей души, поэтому оно еще больше радует, оно, это, это, это позитив, который будет стоять где-то у тебя на полочке, который будет смотреть на тебя, который будет просто веять теплом. Вы впервые проводите такой мастер-класс? У вас есть опыт, с кем уже работали? И с кем планируете еще uh, Ну, uh, Что касается этого мастер-класса, это у нас 2-3 числа апреля у нас был для деток переселенцев с Донецка, Луганска и Крыма было очень много деток, все остались счастливы, все были довольны. делали детки солнышко, звездочки, месяц. Я заложила в это такой философский свой подтекст, потому как ну, деткам тоже, к сожалению, пришлось не сладко, поэтому вот эти все небесные светила, чтобы, конечно, они освещали, освещали их дальнейший жизнь. Путь. Ну, сегодня, так как Пасха, сегодня мы делаем уже немножечко другое. Сегодняшняя акция, она вторая. Вот. Что будет в дальнейшем, если будут находиться люди, которые не безразличны к подобным волонтерским событиям? Конечно же, мы будем их искать, пускай они тоже нас ищут. И будем присоединяться и делать просто доброе дело все вместе. Турне по Украине на плану это? Ну еще так далеко мы, конечно, не заходили, но уже уже даже были, конечно, и, и и приглашения с моего города, где я родилась. Это город Сквира. Уже также выходили местные депутаты, которые уже тоже нас приглашали. У них также есть много реабилитационных парней, которые пришли уже с зоны АТО. Так что, ну, будем думать, будем думать. Если, конечно, будут находиться меценаты, которые будут также помогать и материально, то, потому как это все э, действие мы организуем за, за свой счет, за счет продажи моих работ. Поэтому, если будут люди, мы будем только рады. Дуже дякую У -у -у. вам. Ну, тут по-справжнему автентичный, такой, предсвятковый настрой Вважаю, що майстер-класи, в принципі, пройдуть непогано. Студія